Приветствую вас, уважаемые подписчики и зрители моего канала. С вами я, Георгий Славянко, и вы на канале Сделал Сам, Делюсь с Народом. Я уже рассказывал в одном из роликов по поводу, как заменить звездочку, звезду, называется еще трещотка, на велосипеде. Как ее разобрать и прочее. Хочу повториться еще раз, чтобы вы не искали ролики, хотя ссылку я оставлю. Ситуация прошла та, что он меня начинает клинить, и ехать практически на данном велосипеде невозможно. Поэтому приходится снова менять. Теперь я уже купил, можно сказать, как в магазине объяснили, чуть ли не настоящий Shimano трещотку эту. Насколько она Shimano, я не знаю, но цена не маленькая, во всяком случае. Поэтому я ее приобрел. А здесь, видите, она туда-сюда. Я ее разобрал. Но там, кажется, все, кранты. Почему? Потому что металл, наверное, такой хилый. И толку от него не будет теперь. Так что надо ее снять. Как ее снять? Значит, первое то, что необходимо открутить вот эту гайку. Потом сюда надо будет вставить вот такую приспособу, надо вставить. Вот такая она. Чтобы можно было открутить именно вот эту трещотку. Или набор вот этих всех звездочек. Да, на 24. Вот так ставим. И надо, конечно, здесь рычаг, потому что откручивается, как обычно, с левой резьбой. А теперь просто берем и вот так вот откручиваем. Все, вот я ее снял. Вот такая она. Приобрел я вот такую. И как видите, здесь написано, что это Shimano. Так, ну теперь смотрим. Должно же подойти. Все подходит. Это меня радует. А закручивается аналогично. Можно так пока. Зажимать его можно. Так, надо переставить только. То есть сложного ничего нету. Вот трещотка трещит. А та перестала трещать. Так, надо все равно чуть-чуть еще поджать. Вот так вот, все. Я думаю, достаточно. Вот и вся замена. Теперь берем снова гайку, вот эту, она, видите, и закручиваем обратно. Почему ее снимать? Потому что где эта ерундовина? Потому что если гайка одета, мы на нее не оденем вот эту штуковину для того, чтобы можно было снимать. Да, чтобы ее зажать, необходимо с той стороны эти две гайки. И чтобы, так, здесь на 17, да, на 17. Вот так, раз. Ой, блин. Ну все. Это уже закручено. Значит, не забывайте, что для того, чтобы снять, поменять вот эту трещотку, необходимо вот такое приспособление. Ключ вот такой, ключ, не ключ, вот такая штуковина нужна, как видите. Вот такая вот. Все остальное теперь надо будет заменить еще и цепь. Цепь я тоже приобрел вот такую. Не знаю, насколько она тоже оригинальная. На ней тут нарисовано всякие
бирки КМЕ, Z. Ну, тоже сказали, что она, ну, оригинальная. И вообще, если меняете звездочку, то необходимо менять и цепь. По той простой причине, что цепь растягивается. И если вы поставите старую цепь, то зубья на трещотке будут изнашиваться неравномерно. Вот как-то так. Так что вот так. Ну вот мой велосипед. Ну здесь у меня цепь уже стоит. Теперь поймешь, то ли новая, то ли старая. Я ее уже менял, не менял. Я уже запутался. Кажется, я ее менял. Хотя я, кажется, поставил новую, она проскакивала. Но если взять эту цепь, то здесь, как видите, есть соединительное звено. А здесь надо будет сейчас брать молоток. Ну, обычно лучше всего дюбель. И пытаться это все выбить. Потому что по-другому эту цепь не рассоединить. Ну, он такой мне хитрый, с резьбой. Ну, я сделал вот так вот. Закрепил. Вот видите. И теперь надо будет вот сюда выбить. Ну что ж, надо вот таким макаром, ну как кому удобно. Ну вот, как-то так. Ну, обычно он не вылетает, обычно он остается. А это что-то он... ну... Как видите, цепь... Да нет. Просто та сторона. Сейчас. А вот видите, она отвалилась, эта сторона. Он просто уже все ему. Этой цепи уже пришел кирдык. Затем что делаем? Потом берем старую цепь и считаем звенья. И затем уже по тем звеньям вычисляем, сколько здесь надо звеньев. Мы убираем. Ну, вот здесь у меня 102, здесь у него больше, потому что я 2 звена уже выкидывал. Ну все, теперь будем устанавливать на велосипед. Да, кстати, если вы вот есть звено соединительное, то вот так делаете. А если звена соединительного нету, а просто снова надо будет соединять, то естественно надо уже не здесь, а вот видите, вот здесь надо будет, чтобы можно было их соединить. Так что тут тоже надо как-то так. Одел. Теперь колесо надо поставить, примерить. Это может нифига не получиться еще. Так, ладно. Прошла успешно. Ну, замена-то она прошла успешно. Только одна проблема, что все равно что-то меня здесь поскрипывает в этом месте. Чувствую, придется заменить. Здесь у меня стоит подшипники. Надо поменять, наверное, на картридж. Что-то мне сегодня как-то подсказали. Может действительно картридж поставить и голову не ломать. Итак, продолжаем устранять неисправность на велосипеде. Как я уже вчера сказал, звездочку я поменял, цепь заменил, но все равно вот в этом месте продолжает, ну я имею в виду вот в этом месте, продолжает какой-то такой скрип. Неприятный скрип. Едешь. И вот я хочу с вами поделиться, как я пытаюсь решить эту проблему. Значит, чтобы разобрать каретку вот эту, необходимо вот такое приспособа. Ссылки я на все эти приспособы оставлю внизу. Так что, если кому-то интересно, можете зайти. Потому что я как-то зашел в магазин, чтобы они поменять. Ну вот, чтобы раскрутить вот эту ерунду, надо как минимум рублей 800 заплатить. Так что, я думаю, что я в состоянии сам. За 800 рублей я
купил все эти приспособы, и ничего страшного нету, чтобы это все сделать. А если там все засохло, присохло, то, конечно, это будет еще дороже. Так что вот так. Раскручивается очень просто. Вставляется, да, и раскручивание идет, как обычно, левая резьба. Закручиваешь по часовой, откручиваешь против часовой. Ну и сейчас это все разбираю. Так. Вот так более ближе покажу. Тут у меня просто это обыкновенные подшипники. И как это видите, они открыты. Ну как они закрыты, но все равно туда поступает грязь. И поэтому он начинает скрипеть. Так что будем сейчас чистить, смазывать. Возможно, я еще поезжу на этих подшипниках. Хотя предлагаю, можно поставить сюда просто картридж. То есть вставляется вот эта вся ерундовина, она закрыта и намного удобнее. Поэтому я тоже подумаю на предмет замены вот этого всего узла на картридж. Но сначала сейчас я сниму, замеряю все эти размеры, а потом уже будем думать по поводу замены на картридж. Еще один из моментов, чтобы снять вот эти шатуны, необходимо, естественно, открутить вот эту. Она внутрь вкручивается. Но, кстати, крепление везде по-разному. Ну, мне кажется, я не помню на старом, но на этом именно вот так выкручиваешь ее. Хотя здесь и стоит. Ни хрена тут не стоит, это просто здесь. Так. Ой! Вот такой болт-винт. Так. А чтобы выдавить, необходима еще одна приспособа. Вот такая. То есть она вкручивается вот сюда. Вот видите? Вот сюда вкручивается. А затем вот это крутишь, и он выдавливается, снимается. Один из моментов, здесь одевается вот такая штуковина. Но она, видите, она здесь не подходит по той простой причине, что здесь этот диаметр больше, чем диаметр. Вот так вот. Да елки-палки. Вот закрутил, а теперь просто берем, закручиваю и как бы выдавливаю и снимаю. Ну все, вот он и пошел. О, и вся любовь. То есть ничего сложного нету, и не надо платить дурных денег за то, чтобы вам это все сняли. Ну а здесь, на этой стороне, сейчас продемонстрирую. Так, он. Ну его можно снять даже, кстати, эту сторону можно не откручивать. Вот эту сторону можно и не откручивать, потому что он вытаскивается вот так. Вот такая его бандурина. И возможно из-за этих подшипников, видите, сколько там грязи, из-за этого может быть и скрипит. Может быть, а может быть и нет. Так что посмотрим. А внутри вон что там творится. Хотя и смазка есть, он почему-то шкрипит. Так, сразу говорю, что обе они откручиваются. Это по часовой стрелке, а та откручивается против часовой стрелки. Ну, имеется в виду, все взад они откручиваются. И с этой стороны, как видите, она с буртиком. А та сторона без буртика. Заметили? Вот так. В чем разница? Так, ну что, аккуратненько подковырнул. Вытащил. Но здесь грязи я не заметил. Она все-таки нормально закрывает. С этой стороны грязи нету. Почему она скрипит? Интересно. Девки пляшут. Интересно. Ну ладно. Будем посматривать. Так, ну здесь тоже как будто бы не раздолбано, чтобы она тут подскрипывала. А что скрипит, непонятно. Ну ладно. Будем разбирать, будем смазывать. Я делюсь с вами. Ну а вы уже делаете выводы для себя. Возможно, у вас такая же ерунда,
Ну, может быть, будете делать то же самое, и у вас это перестанет скрип этот. Ну, продолжаем. Подшипники снимать нечего, смысла нету менять их. Смазку заложить туда надо обязательно. Ну вот я набил сюда литола. Сейчас закрою вот этим пыльником. И, в принципе, попробуем, будет он шкрипеть или не будет. Ну, в прошлый раз, кажется, я менял, перестала шкрипеть. А насчет этого раза не знаю. Я в прошлый раз, кажется, не снимал. Поэтому я сейчас снял. И не только для вас, а и для себя, для своей памяти, чтобы знать, что я сделал, чтобы он не скрипел. Потому что в прошлый раз это было, наверное, уже года 3 или 4 назад. Так что продолжаем. Так, ну что, сборка проведена. Сборка идет обратно противоположной разборке. Поэтому я не стал снимать, ничего показывать. Думаю, сами разберетесь, ничего сложного в этом нет. Поставил шатун, который с этим, со звездочками. Что-то кажется, надо затянуть лучше. Что-то гуляет. Вот видите? Что-то я тут, кажется, лоханулся. Надо будет снова снимать шатун и устанавливать по новой. Но это уже, как говорится, издержки производства. Поэтому, если будете делать, то смотрите, что мне делать лишнюю работу, как я сейчас буду делать. Ну, а так, продолжение следует. Если закончу, тогда подведу итоги, если он перестанет шкрипеть. А если будет продолжать шкрипеть, будем дальше искать. Ну да, я еще хочу все-таки рассказать, почему у меня вот эта звездочка перестала работать. Почему ее заклинило, и посмотрю, какая она внутри, как она устроена. Ну а теперь я хочу с вами поделиться. Ну, как разбирать я уже показывал. В чем причина? Значит, смысл в чем? Смысл в том, что он, вообще начал клинить. Это один из моментов того, что если покупаете, то покупайте нормальную вещь. Хотя, кстати, тоже не факт. Мне тоже говорили, что это отличная вещь. Ну и стоило что-то на рублей 700, что ли. Ну, не Шимано, конечно, как я сейчас поставил. Здесь никаких упоров нету между звездочками 7, 6 и 5. По сравнению с тем, который там стоит. Вот, смотрите. Видите? Там есть распорки между звездами. А на этой нифига нету. То есть, не знаю. Я не великий специалист в ремонте и эксплуатации велосипеда. И на велосипеде, конечно, я езжу, можно сказать, как только родился, наверное, лет с 5 катаюсь на велосипеде. Но чтобы так разбираться в нем, конечно, нет. Значит, смысл в чем? Что снимаю сейчас вот эту ерунду. Но, правда, она вот так откручивается. И я вам сейчас покажу, что произошло после эксплуатации и езды по холмам. По ровной дороге, в принципе, без проблем. А вот по холмам, под нагрузкой, вот к чему это может привести. Думал, снимаю, а оказывается, не снимаю. Короче, я вот это все раскрутил. Я вам показывал, как это раскручивается. Он раскручиваете по часовой стрелке. А внутри, вот что я нашел. Прижимная вот эта пружина, вот эти фиксаторы. Все переломато. Одна целая, другая нет. Они должны стоять вот здесь. Вот этот фиксатор он его поднимает. И вот этой частью он упирается в вот эти зазоры. Когда идет по уходу, то когда катишься, щелкает. Вот это все щелкает. А когда начинаешь крутить педали и нагрузку даешь, то он сюда зацепляет, и велосипед пошел дальше. Когда ездишь по ровной местности, то в принципе без разницы. А вот когда ездишь по пересеченной местности, велосипед-то горный, но здесь не горы, здесь холмы, и естественно нагрузка есть. И вот когда ездишь по этим холмам, и привело к тому, что, как видите, все у меня залезало и в итоге заклинило. Поэтому пришлось мне прийти к тому, что
я, значит, поменял полностью весь этот механизм. Поэтому, если покупаете, ну, старайтесь, конечно, покупать качественный товар. Хотя сейчас можно заплатить большие деньги, а купить дерьмо. Поэтому тут, как говорится, русская лотерея. Сплошная лотерея. Повезет — выиграешь, не повезет — фиг вам. Ну, не знаю, я купил Shimano, там что там, 1300 стоит аж. Хотя я этот покупал, тоже он стоил, ну я покупал его года 2 назад, наверное. Но он стоил, наверное, тоже рублей 700, наверное. По тем деньгам это тоже не копейки были, потому что сейчас все меняется. У нас зарплата только не растет. Пенсия растет в Думе. Они там всем рассказывают, что у нас тут все повышается, все. Повысили на 100 рублей или на 50 рублей. А сказали, что на 5000. Чего вам, не хватает, что ли? Ну, конечно. Конечно, хватает. Кто против? То вам не хватает. Поэтому вы себе повышаете. Не на 500 рублей, а, наверное, 1050 сразу повышаете. Ладно, умничать можно сколько угодно. Заканчиваю я с вами тут делиться. И соберу чисто на запчасти. Хотя сейчас в нынешнее время при наличии запчастей в магазинах это не обязательно. Это так, на металлолом. Звездочки, конечно, можно оставить, они неплохие. Но я не знаю, пойдут они, не пойдут. А может и пойдут, а может и не пойдут. Не знаю. Надо посмотреть. Надо немного посмотреть. На Авито выложить. Может, кому-то и интересно будет. Все, на этом буду заканчивать. Всего вам доброго. До новых встреч на моем канале. Не забудьте подписаться, поставить лайк или дизлайк. Написать гневный комментарий, что я что-то не так делаю. Это у нас, как говорится, за здрасте всегда делается. Без каких проблем. Все у нас любители поумничать. Он думает, что он делает правильно, а все остальные неправильно. Ну ничего страшного. Все нормально. Так, все. До новых встреч на моем канале. Не хотел я делиться этой ерундовиной, но, учитывая свой опыт, решил поделиться. Ну, а сейчас соберу это все и пусть стоит. Так, теперь надо же как-то собрать это все. О! Вот так. Жаль, я оставил. О, ну все. Еще раз на этом заканчиваю. Всего доброго. До новых встреч на моем канале.